Слишком много ненависти, слишком мало любви. Ненависти легко научить, а вот любви трудно. И потом, любовь слишком затаскали и обслюнявили, и она пассивна. Почему-то так получилось, что любовь всегда пассивна, а ненависть зато всегда активна, и потому очень привлекательна. И говорят еще, что ненависть от природы, а любовь от ума, от большого ума.